У нас на пресс-конференции главный тренер «Горняка Спорт» Игорь Жапченко, Игорь Валентинович, поделитесь впечатлениями от игры, и что не получилось и над чем еще работать. Достаточно такая хорошая боевая игра в первом тайме. Опять-таки наши защитники позволили очень много сопернику. И выходы один в один, и там штанга. Ну, конечно, этот мяч пропущенный. Поэтому не... Так удачно сыграли, как хотели в первом тайме. Ну и в атаке мы не можем забить те моменты, которые у нас есть, не можем реализовать. Ну, немножко дома ну, тяжело нам как-то надается игра. Опять-таки Нужно наладить игру в обороне, потому что ну, есть проблемы у нас. И мы, рассматривая там соперника, знали, что там быстрые скоростные футболисты и нужно было им не дать возможности на это разбежаться. Но в первом тайме этого не получилось, во втором справились. Опять-таки у нас кадровые проблемы, там Вонко сломался, то есть проблемы в обороне. Что, что, конечно, тяжело дома проигрывать, нужно было ну, хотя бы вырывать эту ничью. И все предпосылки для этого были ну, забили мяч будем остаться на следующее, только начало чемпионата, поэтому тут опять-таки новая команда, которая строится я думаю, что будет все нормально ну что касается новой команды, мы видели, что атакующий потенциал у нас есть, сегодня было достаточно моментов и в первом тайме, и во втором тайме, то есть видите в этом перспективу уже то, что впереди у нас действительно ну, есть на кого положиться есть на кого положиться, но опять-таки те моменты, которые нужно их реализовывать, а мы пока наше мастерство не позволяет нам это сделать. Даже вот последний момент Сачи, ну попади хотя бы в створ ворот. Мы не можем этого сделать. Ну, есть хороший материал, с которым нужно работать. И будем работать. Отлично, спасибо вам большое.